Всем привет, мои дорогие друзья! Я рад вас приветствовать на нашем канале «Гениально все очень просто». И сегодня я хотел бы с вами поговорить на тему совесть. Что это такое? Есть ли она у меня? Есть ли она у вас? Это мы сами постараемся увидеть, каждый сам в себе. И это будет наилучший путь к самопознанию. Что такое совесть? Человеку совесть не дана с рождения. Потому что когда человек приходит на эту землю, он как новая бумажка, как пустой телефон, без информации. И на этот телефон вносится определенная информация. Но потом, чтобы этот алгоритм начал работать правильно, надо пробудить совесть. Чтобы один алгоритм не мешал другому, и все развивалось в разумном ключе для каждой определенной души и человека. У детей совести нет, потому что дети это как маленькие ангелочки, которые впитывают окружающий мир. Что можно, что нельзя, они этого еще ничего не понимают, какие условия на планете Земля. Только благодаря родителям они могут сначала познать мир, что есть хорошо, что есть плохо, а потом во время этого прохождения родители могут научить и пробудить в детях совесть. И потом совесть, она работает уже как независимый, такой, знаете, как энергетический поток разума в сознание человека. Совесть. Она не позволяет переступать определенные границы в тех или иных действиях. Что мы там еще должны узнать? Совесть – это даже можно назвать наш ангел-хранитель, который в течение жизни, когда он пробужден и настроен нормальный канал в совесть, совместная весть для всех людей на планете Земля. Когда человек пробудился, у него начала работать совесть, и он уже сам автоматически понимает, что можно делать, что нельзя. Ему не надо учить правила, законы, какие-либо религии. Когда совесть пробуждена, она сама знает, что можно делать, а что нельзя. Когда человек переступает через свою совесть, он осознанно понимает, что он нарушает законы этого космического сознания. И тогда, когда человек нарушает, вы сами понимаете, что делают с нарушителем сама жизнь. Она в определенный момент потом проучит того или иного человека. Когда человек без совести, есть такое выражение, у человека отсутствует совесть. Это значит, что этот человек не подключен к сознанию Творца, в совместной вести для всех, где законы одинаковы для всех. И у этого человека отсутствует, он служит низким частотам, низким энергиям. У низких энергий, низких вибраций, совесть очень на маленьком уровне. И чем ниже вибрации, тем совесть вообще отключается, ее не существует. У низковибрационных людей, сущностей, не присуща совесть. Это ихняя печалька, потому что у этих людей нету счастья, нету радости. Они не понимают, что это существует. Как человек, не подключенный к Wi-Fi, он, к сожалению, не может зайти ни на один сайт. Он не может узнать ту или иную информацию. У него нет Wi-Fi. Он не может быть в контакте. Когда в человеке пробуждена совесть, он в прекраснейшем контакте со всеми людьми.
на планете Земля. Это уже не зависит ни от религии, ни от вер. Ты приезжаешь в ту или иную страну, ты действуешь согласно совести, и все становится правильно. Но не согласно традиции и привычек. Совесть и традиции – это разные вещи. Есть люди, любят навязывать свои традиции, свои законы того или иного общества. Но это всего лишь законы определенного общества. Это не имеет значения к совести. Совесть – это более универсальное понятие. Совесть – это универсальный компьютер, это универсальный ангел-хранитель, который присущ нам в течение жизни, если мы слышим ее, если эта совесть пробуждена в нас. Она только нам дает благо в течение жизни. Не выходить за кон, за территорию кона. Знаете, еще у нас в ведических традициях, в ведических писаниях кон – это круг, это совесть. Кто перешел за кон, вышел из круга. Это значит, человек потерял совесть. Он больше не следует этому закону, или он не следует больше совести. Он ее не хочет слышать, он ее не слышит. Это неплохо, потому что здесь на земле свобода выбора. Кто хочет, пусть выходит закон и гуляет с законом. И сам познает, что это такое, гулять законом. Но только таким людям советую не переживать потом и не жаловаться на жизнь, плакать, как им тяжело. Потому что человек, который вышел за закон, который вышел за пределы своей совести, он обречен в будущем на несчастье, одиночество и печаль. Это уж правила, законы, совести. Это все единое и неделимое. Названо разными словами в разные периоды, но смысл один. Совесть – это самая лучшая подсказка каждому человеку на каждый день. Когда человек решает совершить то или иное действие, он должен спросить себя, свою совесть. Это не повредит тому или иному человеку. Это не будет в упрек тому или иному человеку. Будь то в семье, когда муж с женой, или с родителями, или с детьми. Когда человек следует совести, он спокоен. Он прежде всего спокоен сам себе. Его ничего не тревожит. Это уже большой признак счастья. Потому что без совести очень тяжело. Но прежде всего тяжело человек делает сам себе. Он нарушает гармонию, и его внутренний мир обеспечен только печалью, которую он выбирает сам. Стоит ли жалеть людей, у которых нет совести? Нет, не стоит. Жалеть не надо никого. Почему я это говорю? Смело так, по-мужски можно сказать. Зачем жалеть человека, который проходит опыт, тот или иной? Не надо. Он просто проходит опыт. Все равно он вернется в кон. Закон притяжения все равно вернет его обратно в кон познания, жизни и себя. Как бы человек далеко не попытался выйти за совесть, у него это не получится на долгое время, потому что он начнется саморазрушаться. А саморазрушение обрекает человека на несчастье. Соответственно, он будет в любой ситуации вернуться.
в кон. И следовать потом законам, присущим в коне, то есть в совести. Мне, если честно, совесть помогала в жизни. Но совесть у каждого разная, потому что каждый видит мир в меру своего понимания и осознания жизни. Что может вам помочь пробудить вас же? Совесть. Это, как я всегда говорю, не осуждение никого, ничего. Это первая, самая главная вещь. И это буду говорить в каждом видео. Человек не может понять, что это очень простое правило, но оно самое тяжелое. Звучит очень легко, но в повседневных действиях человек не может это соблюдать. Он не может не осудить. Он это делает постоянно. Он в каждый день прибегает к осуждению. Законы «не укради», «не убей» — это все уже становится естественным. Не обмани. И тогда человек придет к прекрасному восприятию и принятию совести, своей же. Он будет слышать свое высшее «Я», которое всегда с нами разговаривает. У каждого из вас есть ваше высшее «Я». Оно ведет постоянно с вами диалог, если вы его слышите. И в большей мере оно называется совесть, высшее «Я». Просто оно названо по-другому. Некоторые называют это высшее «Я», некоторые называют это совесть. Совесть тоже обладает полнотой знаний, потому что она вам дает понять: так, Миша, этого не делай, это не делай. Зачем тебе это делать? Глупо. Понимаете? Каждое действие вы можете проверить в себе, оно правильно или неправильно для того или иного человека или для жизни. Если вы не понимаете, вы ставите себя на место того человека, на кого вы хотите проецировать те или иные действия или поступки. И тогда все станет на свои места, и все будет понятно, лично для вас. Без совести жить неинтересно. Совесть — это самая идеальная подсказка для нас, где мы можем себя исправить, где мы можем себя научить, если мы начинаем внимательно слушать и слышать свою совесть. Она все вам укажет, как наилучший, как там, направитель или наилучшая стрелка, куда вам действовать, как жить с тем или иным человеком, страной, мыслями и поступками своими. Это самый наилучший аппарат, который находится в вас. Если у вас есть желание пробудить эту совесть в вас, и она вас будет только делать счастливыми, более жизнерадостными и более успешными. Развивайте свою совесть, любите друг друга, уважайте. Всем девушкам большой привет, мужикам рис, обнял, поцеловал, счастья пожелал. Подписываемся на канал, задаем вопросы, но не курим папиросы. Всем хорошего дня.